Там очень много чего есть посмотреть. Да. Если бы это увидели, вы просто, если бы это была ваша сестра, Давайте, вы бы... Я прекрасно вас понимаю, поэтому я очень сожалею, что он так поступил, конечно. Пусть Смотрите, Никто не хотел бы, чтобы сестру, жену или дочку... По вашей просьбе максимум, что я могу сделать, это не опубликовать вот данное видео на соцсетях. Я не буду публиковать по вашей просьбе, но протокол в полицию я составлю в отношении этого человека. Или наоборот, пусть при присутствии всех Пусть выбирает, да. опубликуем. Пусть выбирает. Либо я публикую это на всех соцсетях, доступных для меня, либо же про полицию протокол составляем. Одно из двух. Вот смотрите, наша задача все-таки сегодня спокойно это обсудить, правильно? Да, давайте. Вот, Если вы готовы, смотрите, я просто вас прошу это не делать в ультимативной форме. Вы понимаете, когда человек уходит в конфликт... не ультиматум ставлю, дело в том, что просто у меня само по себе такая манера, я всегда так разговариваю. Я считаю, что если мужчина обидел человека, тем более женщину, тем более мусульмане в Дагестане, он должен извиниться. Он в любом случае будет извиняться, потому что я в полицию буду заявлять. И даже и без полиции, с полицией он будет извиняться, потому что так не пристойно себя вести в дагестанском обществе. Мы же все дагестанцы, да? Ну вот же. Может, народ горячий, иногда бывает, что срывается. Поэтому я бы вас просил... 21 век на дворе, мы живем... Какой у нас государственный строй? Забыла вот слово. Президентская, парламентская республика. Нет, вот я имела в виду, у нас же культурное общество вроде как, да, где все уже давным-давно учатся в университетах, получают образование, занимают такие должности. Ну как можно такую должность занимать, не имея высшего образования? Учась в университете, его, наверное, учили, да, как надо вести себя. Да его в семье должны были в дагестанской научить, как себя Почему вести с женщиной. на сегодняшний день вам, к примеру, приходится оправдывать своего сотрудника, говорить, что мы живем в таком-то, сяком-то государстве? Ну почему тогда он себя так ведет? Почему возникает такая вообще необходимость? А я скажу почему. Потому что безнаказанно наши люди не любят полицию вызывать, писать. Я это прекрасно понимаю. Но смотрите, если вот такие вот прецеденты будут, так и будет продолжаться. Смотрите, если вы даже где-то почитаете, и в СМИ, или где-то, мы очень, как бы вам сказать, мы вот ко всем жалобам относимся очень... Мы еще ни одну жалобу не рассмотренную здесь не оставили. Вот за единичный этот случай мне просто даже не хотелось бы, чтобы сегодня инспекцию, просто вот ни за что, вы понимаете, вот ту работу, которую, вы помните, 10 лет назад, когда еще управляющая компания вообще никак не работала. То, что они сегодня хотя бы что-то делают, это заслуга инспекции сегодня. Вы сейчас хотите под именем этих людей прикрыть вот этого человека, который действительно нуждается в наказании? Нет, я его прикрывать абсолютно не буду. Более того, я вам даю слово, что мы его обсудим, будет служебное расследование, и за это он и понесет наказание. Тоже, но внутренне. Как мы об этом узнаем? Мы вас сюда пригласим на служебное расследование. Вот там он вас... Что он тут даст? Ну хорошо. Мы просто понимаем, какой это. А что даст то, что вы напишете? Вы просто... Так этот человек просто в следующий раз будет думать, как нападать на тех, кто пришел к нему, кого он вызвал, с кем договорились о встрече. Мы пришли поговорить, и там все запечатлено, вот как это было. Смотрите, он неправильно выразился, когда вначале он сказал, что якобы я настоял на встрече. Я настоял на встрече только после тех слов, когда он сказал, что собирается в отношении меня проводить проверку. Я сказала, прежде чем меня в чем-то проверять, давайте тогда встретимся и обсудим, по какому поводу вообще проверка. Потому что я себя проверять не заявляла. Я заявила проверить Горводоканал и газовую компанию. Давайте так. Вот смотрите, я вот не знаю, насколько я вам правильно все объяснил, я ситуацию уже понял. Мы же понимаем. И вы понимаете, как мужчина, он неправильно в отношении вас поступил, и как инспектор тоже. Я поэтому вам предлагаю, давайте мы этот вопрос здесь, на уровне инспекции, решим. Уверяю вас, это уже другой разговор насчет то, что проверки, а вот то, что касается вот этого поведения, я считаю, что это нельзя прощать. Этот человек, я думаю, как мужчина... Смотрите, мы уже вызов сделали, люди уже пришли. Вы берете на себя ответственность отвечать за ложный вызов? Я, например, не хочу за ложный вызов. Мы когда обсудим с представителями правоохранительных органов, как это можно, чтобы это оформить? Ну, если вы сможете договориться, пожалуйста, только я сомневаюсь, что вы сможете договориться, не знаю. Не нужно было вам торопиться, конечно. Мы не поторопились, на нас напали, как это... Но смотрите, я вам еще такое... Если вы даже сейчас вот этот ложный вызов как-то там договоритесь, я в прокуратуру обращусь в любом случае с этой видеозаписью, где вот именно этот кусочек вырежу, где он на меня напал. Ну, давайте все-таки... Давайте вначале с ним. Знаете, с какой целью? Чтобы потом меня там за углом где-нибудь он не поймал и не избил. Потому что такие случаи бывали много раз. Вот чтобы себя защитить, я это делаю. Понимаете вы это или нет? У нас
принципе, коллектив очень хороший. Ну, чтобы наш инспектор что-то такое себе, даже мысль какая-то вот такой форме, такой футбол, ну что, уже совсем не позволит. Ну вы же сами понимаете, в каком регионе опасном мы живем. Такие случаи каждый день на каждом углу происходят. Я же говорю, даже вот этот случай, то, что он с вами даже грубо разговаривал, это будет здесь будет служебное расследование. Не то, чтобы не то, что мысль какая-то была. Каким образом вы его накажете? Мы хотели бы знать. У нас бывает комиссия. Мы вплоть до того, чтобы, вы понимаете, выговор на государственной службе, это что такое? Ему уже к дальнейшему росту, ему не урезаются все премии, материальное вознаграждение. Ему уже в ближайшее время служебный рост тоже не светит. Это уже немало. А то, что, ну хорошо, ну напишите вы туда, это что даст? Я же вам сказала, чтобы он меня потом где-нибудь там за углом не поймал и не избил, я вот себя, чтобы защитить. Вы не на слово верите? Я не могу вам на слово верить, я вас не знаю, я вас впервые вижу. И вы отвечать за него тоже не можете. Если вы за своих сотрудников уже не смогли ответить, он вот так себя повел, что можно говорить о дальнейшем? Сами подумайте. Давайте так. Ну, я же еще раз говорю. Ну, бывают моменты, когда человек по каким-то причинам себя неправильно ведет. Так мы-то понимаем это все прекрасно. Поэтому, ну хорошо, сегодня все-таки задача решить вашу проблему. Если вы гарантируете мою безопасность, то я хорошо никуда не обращусь. И здесь вот, если вы сможете решить вопрос, пожалуйста. Вы можете записать мой телефон, да, тоже любой вопрос, вы звоните. Запишите нам, дайте нам ваш телефон, чтобы мы к вам могли сразу же обратиться. Да. Можно мне здесь записать? Сейчас я извиняюсь. Слушай. Даже я не учу. Пустые бумажки подписывать не боитесь? Это не пустые, это у нас область исправления ошибок. Там столько пустых мест, что можно вписать что угодно. Он доверяет своим Сотрудникам? Видимо, адекватные есть. Просто были случаи, когда такое доверие заканчивалось. Если вы можете не сомневаться, наши инспектора себя уже в дальнейшем Почему не проведут. вот вы реагируете спокойно на вот эти записи? Вот, ну почему? Почему там бы так вот не Вот мы видим, что вы адекватный человек, ведете себя нормально, как бы а вот тот человек явно у него нервы сдали, ему, скорее всего, нужно. Он был готов к этому. Он нас назвал, что мы СССРовцы. Это как будто, знаете, я не знаю, что он как считает. Красная тряпка для быка, что? Вот смотрите, у нас на руке 5 пальцев, да? И все разные. Ну, любишь. Ну, да. Поэтому я бы вас попросил успокоиться. Так мы спокойно были Нет, изначально. я имею в виду, что вот у вас каких-то обид тоже, потому что их тоже не осталось. Да, Господи, мы на дураков не обижаемся. Ну, скоро 8 марта, было только 20. Мы 8 Кстати, марта не отмечаем. не наши праздники. 23. Нет, я имею в виду, ну это мы тоже не отмечаем. Но это же не повод для того, чтобы не улыбнуться. Мы улыбались и сейчас улыбаемся, но... Хорошо, а давайте перейдем тогда к сути вопроса непосредственно. Как мы будем этот вопрос решать? Мы спокойно. Вы, мой телефон, вы можете любого мне звонить, я трубку поднимаю, если даже не знакомы. Здесь мы спокойно, вы понимаете, я сейчас на скидку уже не готов вам ответить, потому что мы, во-первых, должны запросить по лицевому счету, то есть ваши лицевые счета. Это раз. Потом мы запрашиваем, почему те же квитанции. У них это, у нас, мы вот здесь рядом отдел, который проверяет у нас размещение информации в системе ГИС ЖКХ. То есть то, что вы пишете 731 постановление, оно утратило силу, то, что они на своем сайте должны быть. Это уже все федеральный сайт государственной системы, информационной системы. Это вся информация, которую вы требуете, сегодня она должна размещаться там. Мы проверим. Ну, смотрите, дело в том, что... Это вы о сайте же сейчас говорили, что да, на сайте? Да. Дело в том, что Владимир Владимирович Путин сказал, что все, что опубликовано на сайтах, оно так, для общего ознакомления, оно не несет юридическую эту ответственность. Поэтому ссылаться на информацию, которая размещена на сайтах, не очень правильно. Нет, вы меня не послушали. Мы отдельно проверяем размещение информации, уже по факту проверяем действия в отношении вас. Он нас туда не отсылает. Вы понимаете, это разные вещи. То есть мы проверяем то, что размещается там, то, что вы спрашиваете, размещено или нет, и уже проводим внеплановую практическую проверку, документарную проверку уже по факту. Так, лицевые счета дальше, что будет следующим? И размещение информации, имеется ли с вами договора.
Так, отлично. Вот, кстати, по поводу договора нам очень интересен этот ответ. Мы так его и не получили. Есть у нас договор с водоканалом или нет? Вот. Запросите, пожалуйста, у них все документы, которые мы у них запрашивали. Прокуратура Вот к вам все- и все обратилась, 18 чтобы пунктов. вы это сделали хотя бы в отношении проверки водоканала. Сделано, это все будет сделано. Что попунктно скажите, к нам, нас каких гостей ждать домой? Никого Мы-то нет. их не собираемся Нет. ждать, но Если гостей в там, кавычках. смотрите, нам, если даже нужно было на подтверждение, чтобы слечить уже начисление на вас, ну, если он даже устам позвонит, я уже поручу, чтобы перепоручили Обязательно. другому инспектору, то можете ему. Он запросит вас, копию домовой, если нужно будет, и газовенка, если есть, и все. Если необходимость в этом будет. Я считаю, что это наши персональные данные, и никому мы их не обязаны. Нет, Мы даже водоканалу его не давали. Нет, дело в том, что вот все, что вы говорите, там потребует домовая книга или все такое, вот все эти документы у горводоканала есть. Я же еще раз вам говорю, если вас устроит, но чтобы вы повторно уже к нам не обращались, что мы покажем вам по лицевому счету начисление, например, на 4 или 5 человек, а вы потом скажете, у нас всего прописано 2 человека. Не хотите, Просто не давайте. начисление не должно у нас Давайте, быть. все, давайте. Ну хорошо, давай отксерим свою книжку и приложим так Если же. вам это не нужно, то есть мы уже по факту как есть начисление, так и дадим. Вот у нас сегодняшнее Да, столько начислено. достаточно, нам не нужно это столько, конкретное. столько вами оплачено, и имеется ли долг, или его нету. Вы в курсе 97-го постановления Да. правительства Что за это постановление? о бюджетных трансфертах? Нет, нет. Вот поэтому он и спрашивает эти лицевые. Это запуск, по-моему, по соцсетям, якобы, что им выделяется в счет... Это не запуск, это... Вам консультант открыть? Нет, мы уже смотрели. Есть? Да, дома есть. А что вы там хотели сказать? Что Нету его такого постановления. вы Как это понимаете? нету? Вот Есть так. оно. Я вам покажу его. Ну, в принципе, мы с финансами, если даже он есть, мы с финансами не связаны. Вот этим документом что хотите сказать? Что То, что мы, какие там на нашем Что вы лицевом за- счету не были начисления, то есть мы не должны оплачивать ни за что. За нас уже все оплачено. Через наш банковский Я вас- счет проводятся эти деньги. А у вас есть подтверждение, что... А у вас есть подтверждение, что за нас не оплатили? А кто? Есть постановление, я вам его могу Нет, показать. это неправда. Это неправда. Это запуск, я его читал сам тоже. Это А всё что вы под запуск. словом запуск Ну, подразумеваете? имеется в виду, кто-то вот в целях, в каких-то целях по Дискредитация Типа ЖКХ. фейк, что ли? Да, по соцсетям запустили это постановление. Хорошо, вы встаньте, пожалуйста. Любой официальный документ, любой официальный документ, нормативный документ, который действует на территории Российской Федерации, он находится в системе «Консультант плюс». Такого документа нет. Хорошо, вот смотрите, вот здесь задается, вот здесь есть все. Любой официальный нормативный документ. Забиваю вам сюда. Так, постановление. Да зачем его забивать? Вы посмотрите, просто его сам. Нет. А мне вот зачем, если он не действующий? Он-то уже свою силу уже как бы потерял, потому что деньги перечислены. Вот и все. Так-то он, да, он сейчас вы увидите, что там он сила его утратила. Ну да, он же Деньги на- перечислены он был были. на 16-17 год. 18-й года 18-й, включительно. да. Сейчас у нас Сейчас 19, новые есть. Сейчас новые, да. Все, документ утратил силу. Он утратил силу еще и не сегодня. И деньги перечислены, вот сразу утрачивает силу. Это не первый год происходит. Причем он сразу же утрачивает, как деньги поступают в казначейство республики. Ёлки-палки, ну что ты хочешь? Далее. Да. Да, наверное, потому что через выехать надо. Что ты хотел? Жилищный. Ну давай, хорошо. Ну, мне уже нам на соболезном далеко надо ехать, хорошо, сейчас я занят. Давай, приезжай. Ну это же другие федеральные стандарты. Эти, вот смотрите, это даже для выделения субсидий и прочих, для бюджетов вот утверждаются эти стандарты. Это не означает, что за нас оплатили.
Если, А например, почему тогда по лицевым счетам наши Да. проходят в Сбербанках, которые нам не показывают, потому что они принадлежат именно жилищному этому, не вы знаете, жилищному? я с этим не сталкивался, что у меня Вы же таких- утверждаете, значит, вы должны Ну, понимать. смотрите, что в вы ваших говорите. полномочиях запросить эту распечатку. Нет. Я думаю, банк вам не откажет. Нет, нет. Если Ну, вам не- дадут, ну, посмотрите. вы Они там дадут, увидите. и Мы тому- финансы не проверяем вообще. Да, даже поэтому вот он и мы не можем. понимает. Ну Не да. можем. Возможно. Нет. Это федеральные стандарты. Для того, вот смотрите, даже, например, эти федеральные стандарты, например, для выделения субсидий, например, на одного человека. Это Ну, дальше. отдельное Вот, постановление. вот и устанавливают для каждой республики, субъекты устанавливают Да. свои нормативы. Да, Вы понимаете? есть. Вот Я это- понимаю. Это не Там будет. и так ремонт тоже есть. На каждого жителя вы про что говорите? Есть. Отдельно субсидии. Ну, правильно. Отдельно Так, субсидии. правильно. Это другое. Это каждому жителю. Так нету этого федеральные стандарты оплаты жилого помещения коммунальных услуг в по России, которые применяют в целях определения размера межбюджетных трансфертов, в том числе это все Там про субсидии ничего не сказано. в том числе их тоже. Вы запросите. Ну, в том числе, но Вы тем не менее, сам... Даже это не означает, что деньги кому-то Вы каждому можете это человеку. утверждать? Да. Вы прям утверждаете, Да, что я утверждаю. Я вот, например, Нет, не могу я верить вам на утверждаю слово. вам, что вы это... Вы запросите бюджет города. Я же, да, слушайте, но это не означает, что эти деньги выделяются из расчета, это выделяются, но не для того, чтобы этому человеку эти деньги выдавать. Вот Я смотри, поняла, о чем вы говорите. Понятное дело, что они нам их не выдают на руки, но Да. они за нас уже это делают, оплачивают это все. Дело в том, смотрите. что они нам не поставили Вот вас в смотрите, известность. хорошо. И вас не поставили. Вот смотрите, сегодня управляющие компании, ресурсоснабжающие организации, они из государства деньги же не получают. Они не получают, они отмываются через наши счета и уходят. Вот я не хочу на эту тему спорить, будет проще, если я вам скажу, что я этого не знаю. Ну, Хорошо? так Потому пусть, что я да, знаю, что всё. этого нет. То есть за счет меня... И так будет давайте, более честный как ответ. говорится, к нашим баранам. Я извиняюсь, конечно. Давайте все-таки Ну, успокойтесь. хорошо, давайте мы-то спокойны. взаимно- Вот непосредственно касающихся наших вопросов, конкретно договор между нами и водоканалом, запросите у них, пожалуйста. Обязательно. А также договор между администрацией и горводоканалом. Конечно, я знаю, что на вот эти первые два, с 1 по 4 ни у кого нет таких Ну, они ответов. известны и так. Это мы знаем, ни у кого таких ответов нет. Вот смотри, а это что за документ подтверждающий? Нет. Акт выполненных работ. О каких работах речь идет? Поставки воды. Вот, Как они, в сначала каком объеме, идет сколько документ стоит? основания, к этому основанию идет акт. Нет, договор, скажите договор. Акт выполненных работ. Нет, это акт немножко- выполненных работ. Это немножко другое. Ну вот смотрите, У нас не привыкли это делать. если бы горводоканал с нами Акт заключил это бы не акт договор, выполненных. Это у нас есть четко регламентирует жилищный кодекс. Что такое? Это жилищно-коммунальная услуга. Это и договор Да. называется на поставку не выполненных работ, а акт на поставку коммунальной услуги. Вот так он называется. Вот. Что если по-правильному. ну даже если Прежде и чем мы так. оплатили вот этот вот, они должны нам предоставить акт выполненных работ. Правильно? Вот смотрите, есть до этого у нас гражданский кодекс, который утверждает, если какая-то ресурсоснабжающая или поставщик услуг, или исполнитель коммунальных услуг поставил услугу, вы оплатили, договор считается заключенным на, это гражданский кодекс такой. И это называется конклюдентные действия. Мы это читали, Ну, они это- ссылаются на эти Да. конклюдентные действия в 354. Да. Говорите. Поэтому... Они ссылаются вот в этом случае на, вот как вы озвучили, конклюдентный договор, ссылаются на 354 постановление, которое в законную силу вообще не вступало. Да. Но если Он даже не прошел его процедуру. учесть, 354. Как не поставили? Он не принял. он не прошел процедуру Процедуру. опубликования, тем самым в законную силу не вступил. И даже если А он даже имел- если его принять во внимание, то нужно его дочитать до конца. Нужно дочитать его до конца. В каком пункте? В четвертом было Третье, сказано, третье. в У меня третьем с собой. пункте было Подожди, сказано у меня о с собой. договоре. Подождите, Я вам покажу. какой хаос у вас в голове? Нет, смотрите, дочитайте может, у его вас- до конца просто. Там сказано ясным... 354 правило о предоставлении коммунальных услуг Да. не вступил в силу. Он не вступил в силу, а он не прошел процедуру Опубликования. опубликования. Была нарушена процедура, а когда И даже если его нарушается... оставили- Хорошо, вам это что дает? Да то, что он не работает, а вы нам его предоставили. Ну я же говорю, даже если... Хорошо, а вы по каким правилам хотите жить? Ну смотрите, даже если принять его во внимание, пусть будет он вступил в силу, дочитайте его до конца, там сказано о договоре, Да. что он должен быть Вы даже не заключен. говорите. Должен. Я же, вот смотрите, у нас верховенство закона есть Конституция.
Так. потом кодексы идут, правильно? Да. Потом уже постановление указа. Вы понимаете? или нет? То есть оно друг другу не противоречит. Он и говорит, закон, гражданский кодекс, он и говорит, если вы не заключили договор, не заключили, но у вас есть право требовать у них заключения договора. Я же вам говорю. Так Вот. мы же и требуем Так, от них, они нам не А мы дают. же- договора я же вам нету. объясняю сегодня, девушки, ну и сегодня вам говорю то, что у вас по факту есть. Мы это все проверим, обяжем заключить, чтобы они заключили с вами договор. Вот это вот, они нам в 354 показывают, но этого нету между нами. Проверьте, пожалуйста. Ну, мы все это проверим. Вот вместе с ним это мы тоже проверим. Вот, я еще раз вам говорю, это закон то, что допускает Так, по факту. заберу. Заберите. Вам оно не нужно? А требовать у вас есть право на то, чтобы требовать заключения Ну вот когда договора. мы, допустим, у «Газпрома» потребовали, нам честно ответили, что нет у нас договора между ними и нами. Да, у нас есть такой ответ в На письменном 18 виде. наших вопросов они ответили одним ответом. На один только вопрос, 5-й пункт, ответили, что между «Газпромом» и Давайте вами договор не мы, заключался. Мы рассмотрим все каждый ваши пункты, и вы в любом случае по каждому пункту вы получите письменный ответ. Если кто-то, инспектор Тимур, с вами будет связываться, кто-то, уточнять. Мы настоятельно просим назначить нам другого инспектора. Я же сказал. Нет, Тимур. Это Тимур? Руслан. Рустам или Руслан. Поэтому мы давайте, я вас уже чисто по-человечески Хотелось бы прошу. еще один момент Я вот вас сказать. Вот Рустам Гаджиев, он сказал, озвучил, что он мне на электронную почту писал, да, он мне писал. Но когда я открыла электронную почту, меня смутило то, что там написано просто Рустам, без указания должности, без фамилии, имени, отчества. Это ваше право. Это как вы бы, правильно это говорите. говорит о Он неправильно несерьезности ведет себя. его как сотрудника Я вашей согласен. организации. Я согласен, я это учту, хорошо, что вы сказали, кстати. Ну, Говорят, потому что я побоялась на такое письмо отвечать, думаю, кто это, я же не знаю, согласен, кто я такой. абсолютно с вами согласен. Он даже по нашему регламенту, он обязан представиться, прочее, там, и показать в том числе его свое удостоверение тоже. Вам поэтому Кстати, мы это про всё учтем. ГК 185-187 скажем? Да. Доверенность. Да. Хотелось бы вам еще один вопрос задать. Вы в курсе о том, что вот если вот ваша организация, она же зарегистрирована в налоговой, и вот если взять выписку, там есть такой пункт: лицо, имеющее право действовать от имени юрлица без доверенности. Там, как правило, бывает директор, гендиректор или управляющий. Но это одно лицо бывает. У нас только без доверенности имеет только руководитель. Вот. Все остальные Нет, а должны- инспекторские проверки, они проводят они имеют право. Имеется в виду, Нет. Наши инспекторы имеют. А где написано? новый Наше закон? положение почитайте. Какой Ваше ваш? положение Вот наше может положение быть и, с выше, ГК или там с другими... 20 статью жилищного Она ниже кодекса. по иерархии законов. Я еще раз говорю, слушайте, он в нашу регистрацию пришел. И Так я верю, Минюсте, что везде. у вас это положение есть. Я не говорю, что его нету, Да. но оно ниже других постановлений 187 ГК. Наш инспектор, вы понимаете, у нас специфика работы такова, Так что я ничего не инспектор говорю. ему Вы государство почему-то дало вот просто право. на словах мне говорите. Мне не этого мало, как бы на словах. Мне нужна норма закона. Дело в том, И что мы вот не требуем даже сейчас в данный момент у вас. Мы вам просто настоятельно просим, Положение чтобы на- вы на- понимали, что да, происходит. Я еще говорю, я прекрасно понимаю, что вы, Что вы ответственны вот смотрите, будете. у нас есть сайт, там есть наше положение, там есть регламент работы, там есть ссылки на все законодательные акты, почему мы так работаем. Там все есть, зайдите, пожалуйста. ну, дело в том, что Гражданский кодекс, он выше ваших внутренних Я инструкций. еще раз говорю, если вас не устраивает наше положение, если вы вас... Нас устраивает Нас всё, все устраивает, что с я вами просто- связано, но не устраивает то, что вы не понимаете, что Да. вы ответственность несете. Да я несу ответ, я вам еще раз говорю, мы работаем на законном основе, наши инспектора... Мы не сомневаемся в этом, мы просто хотела от вас ответ получить. Все-таки у вас есть доверенность такая или нету от вашего У начальства? нас для доверенности Нет на у них что? доверенности. Действует от имени юрлица. Слушайте, государство со мной меня приняло на работу, чтобы я... Я согласна, что у вас Да. есть трудовой договор, у вас, наверное, есть приказы о назначении на должность. А доверенность-то у вас есть? Для чего? От юрлица. К этому У вас есть- договору- Вот и к этому должностную приказ- инструкцию, вот там расписано, чем занимается руководитель, чем занимается заместитель, чем занимается То есть у вас инспектора. нет доверенности? Вот, доверенность нам не нужно. Всё, По нашему всё, регламенту, я вас по услышала. нашему положению и Спасибо. по российскому Вы законодательству. не Я нервничайте, услышала вас. что как-то реагируете на эту доверенность. Почему такая реакция на доверенность?
Да, слушайте, вы понимаете, вы задаете вопрос, почему Гагарин в космос полетел? Почему он полетел в Это мы космос, мы знаем. Ну, знаем. на очевидные вещи я не А понимаю. это, Вы вот чего? это очевидная доверенность. Вы как-то реагируете, хотя мы даже сейчас не будем с вами спорить на эту тему, но имейте в виду, что у вас этой доверенности нет, она Я должна у вас быть. я еще раз вам объясняю и официально говорю, вы не правы. Нам для этого доверенность не нужна. Нашему инспектору тоже, чтобы выйти на проверку, тоже не нужна. Но если нас инспектор будет участвовать от имени нашей инспекции в какой-то организации, на судах, ему нужна доверенность. И в таких случаях Общение с физлицами. ему То есть доверенность нужна только для суда. вы Для суда, почитайте да? 294 закон. Тоже. Хорошо. Там тоже инспектор Да. проводит проверку без доверенности, по представлению. Он представляется, показывает свое удостоверение. Вот так. А предписание от начальства на проверку должно быть в этом случае? Предписание выдает инспектор. Сам себе, что ли? Нет, я подписываю на ваше обращение. Я буду готовить приказ. Я его подписываю приказ. Вот это с этим приказом он идет в горводканал, заранее вручает ему приказ, уведомление о перечне документов, которые А он вы в должен курсе, что у написать. вас удостоверения ваших работников, они Без печати. без печати? Там голограмма Без у вас, ГОСТа. скорее всего, да? А? Как без- Вот без ГОСТа, там нету ни ИНН, ни УГРН, это организация, которую они То есть предоставляют. печать ГОСТу не У нас соответствует. она утвержденная форма. Утвержденная вот кем? такая Вот такая должна быть у вас R51511 печать. У вас такой нету. Где должно быть указано УГРН, ННН. Вы приходите Вот в просто с этим простой всем бумажкой. пунктам должно соответствовать. Это ГОСТ. Опять-таки Я закон. большому сожалению, с собой не взял, у меня вот такая печать там и стоит. На моем Вот там стоит УГРН, Там, ННН. слушайте, это называется, ну, простыми словами, гербовая печать. Вот моя печать, не такая печать там стоит наша гербовая печать, на которой указывается, как у всех юридических лиц, все указаны Нету, наши короче печати. говоря. Есть. УГРН, ННН есть там в вашей организации? Вы не ответили Слушай, на этот вопрос. все печати юридических лиц, они установлены единого образца. Вы понимаете или нет? Поэтому, когда будут приходить такие люди без печати по ГОСТу, Вы посмотрите, понимаете? вот мы не сможем пустить их ни в дом, ни выслушать их, ни с доверенностью, если не будет, ни вот с такой печатью в этом. Понимаете? Заходи. Так, Ну, это для сведения только вам. я вам еще раз говорю, где твоя это самое, удостоверение, где твое? Это к вам для сведения. Мы даже Я вам от вас еще не раз- требуем. Ну вот смотрите, Я вам еще раз имейте говорю, в виду. Нам уже- они в все печати государственных служб, они единого образца и единой формы. Это мы услышали. Я вам еще раз говорю, он не может отличаться. У меня сегодня такой, у министерства какого-то другого, он другой не бывает. Там кроме того, что меняется само название и структура госорганизации, там все от единого Но они образца. поддельные. смотрите, давайте я вам по-другому Ну, попробую. обжалуйте, пожалуйста, в сказать. суде. Если честно, мне на эту тему сейчас с вами стоит трудно разговаривать. Не, Это не наше государство, это что за печать у нас здесь идет? Да, это печать, да, на моей вот такая печать, которую у меня показывает. Можно посмотреть? Али, да. Ну да, не соответствует Она по ГОСТу. размеру тоже не соответствует. Ну, Ты и по езжай, содержанию я сказал, тоже. ты поезжай, я сейчас занят. Я занят где-то Не в угрожай, течение не часа, ты поддельная потом печать. будешь. Али, поезжай, я сейчас занят. Поезжай. Мы просто говорим вам, вот если вы же руководствуетесь жилищным кодексом, я так понимаю, а мы, как просто граждане, мы каким кодексом должны руководствоваться? Я понимаю, что гражданским. Вот на основании своего гражданского кодекса я вам говорю, что там написано черным по белому, пункт 185-187, что любая организация, человек, пришедший ко мне там, с каким-либо вопросом, и представляющийся как представитель какой-то организации, он должен на руках иметь для меня доверенность. Если у него этой И вот доверенности такой нету, печать. я ему дверь просто не открою. Я еще раз вам объясняю. Вы 294 закон тоже почитайте. Там написано порядок проведения. Вот по пунктам прямо по пунктам. Как вот каждый шаг его там. Ну, мы почитаем. 294 закон Нам почитайте. Да, И хорошо. 20 статью жилищного кодекса почитайте. Потом почитайте наше положение. Там расписано. Но У нас положение нам не касается, нас касается
касается только Вот общих смотрите, граждан. положение, оно утверждается на основании всех требований Гражданского, Жилищного кодекса и Конституции России. Вы понимаете? Но если Там- они не будут там- не совпадать, то мы Вы предъявляем. понимаете, если там будет несовпадение, несоответствие, это все регистрируется у нас в МИЮСТе, оно не Мы же к вам проходит. претензий не имеем, мы просто говорим, что мы не Вы пустим чтобы такого вы знали, человека. я имею в виду, вы поймите, Да, вы я поймите, у поняла нас вас. единая Поняла. государственная система. Поэтому, Ну, чтобы- у да, нас мы- наш гражданский кодекс нам тоже говорит о возможно, едином. мы все да. вместе поедем, не нужно туда торопиться. Ладно. Теперь, Рустам, Да. где эти правоохранители, милиционеры? Здесь. Оставил пока. Подожди. Я Тебе ожидал, что не... вот здесь тебе, я считаю, что ты должен, вот как перед женщиной, если ты допустил с своей стороны бестактность, просто как мужчина извиниться. Да, если, конечно... Не нужно было слов, вот слова если Не, оставить. смотрите, вот как вы прилюдно на меня напали, оскорбили меня, вот так же прилюдно извинитесь передо мной. Вот здесь не надо извиняться, вон там прилюдно, при тех свидетелях. Хорошо, пошлите. Стоп. Не хотите, не надо, я не заставляю. Это вам предложение просто. Отказываетесь, тогда мы протокол составляем в полицию. Человек сделал свой выбор. Человек сделал свой выбор. Мы ему дали право выбора, он выбрал. Если он извинится так, где он напал на нас, Смотрите, чтобы у вас тоже ко мне претензий не было, я все фиксирую на видеокамеру, чтобы свои гражданские права защитить, а не вас в чем-то уличить. Поэтому ко мне претензий не имейте, пожалуйста. а вы не имеете Меня права Камила снимать на зовут. телефон, который вообще не юрлицо у вас. Это ваш собственный телефон, и на гражданских лиц не имеете права. А где написано, что вы имеете право? 29 статья 29 Конституции статья. написано. И ваше положение МВД, Хорошо. что вы не имеете Вот права. этот лист, который мы Мы запрещаем распечатывали, вам помнишь, снимать. для УВМ мы распечатывали вот эти ссылки. Есть у тебя с тобой сейчас? Надо было распечатать, там все ссылки были. Видеосъемку будете передавать. Мы гражданские люди, вы нас не имеете Я вам права. еще раз говорю, видеосъемка если где-то будет вовлечена, я же говорю. Вы если она должностное выйдет, лицо будет вовлечена, если надо будет нам. вовлечена только для судебных процессов. как Нет, вы Нет, знаете. нет, Только для в судебных любом. процессов. Нет. Давайте сейчас вы не будете спорить сейчас. Ну да, мы сейчас не об этом, Сейчас да. не нужно спорить. Да, то есть выставите, я вот тоже смотри. вас привлечу к ответственности. Не нужно. У вас нет на У это вас есть, полномочий. если такое право есть, пожалуйста. Вот он, он перед вами извиняется. Вот сколько здесь Там были людей. ребята. Там вон полные. другая Есть, девушка просто- была, пригласите ее и того парня пригласите. Выйдите, пожалуйста, все девушки сюда. Ну да, он так это делал. Вот за- Сейчас не Взаимно, придется девушка. делать эти замечания нам. Бианка, я или нет, не вам судить Я тоже меня. был там на месте, я буду тоже его ставить. Давайте, ребята. Вы не закончим. присутствовали в Вас момент там не моего было. оскорбления. Вы потом к ним подошли. Да я потом просто подошел. Ну, в жизни все бывает, девочки. Так мы не против. Вот Мы не вон девушки, против. которые здесь, Рустам. Да. Я извиняюсь. Я вот за бестактность. перед За что вами. вы извиняетесь? Камеру выключите. я вам Нет, скажу. я не выключу камеру. Вы Ну, опять за скажи, свою. что С чего за свою началось, там и бестактность. пришел. За то, что выхватывал телефон с рук. И еще за что? И все. И все, только за это? Хорошо. А за что еще? Ну, если вы считаете, что Вы больше не за накинули, что, что тогда не надо. обнимать ее. Я же не За то, что заставляю я вас выхватывал извиняться. телефон с рук. Я вам дала право Обнимали. выбора. А что это, вот это вот что называется, вот это вот? Я выхватывал